Всем добрый день. Вот мы завершили наш очередной объект. Здесь был у нас установлен камин. Сейчас будем производить первый розжиг. Вот у нас. Как вас по отчеству, Алексей? А? Алексей, как по отчеству? Григорьевич. Григорьевич у нас хозяин, затапливает pH. Сейчас сразу проверим. Зольный ящик откройте. Ага. Этот раз на улице топил. Зольник закрыл и пол трубы. Да. Шибер обязательно. И, короче, это махом горит. Вот видите, да, дверь закрыли, сразу лучше стало гореть. Сейчас разгорится, вот это надо закрыть, и там наполовину. Угу. И горит нормально. Сейчас первый розжиг. После установки надо сделать в сидящем режиме немножко, чтобы герметик подсох. То есть сразу сильно не топите. Нет, вот такими щепками. А завтра уже можно полный ход топить. Вы сегодня здесь оставите, что ли? Не, уеду еще. Все. В принципе, все отлично горит. Камин. Ваш звук такой, да? Дым идет. Сейчас пойдем на улицу ходим. Ну тут все шикарно. Все бурлит. Тяга есть. Тяга есть. Вот когда разжигаете, прям в начале, зольник побольше, шибер побольше, все вперед. Вот видите, закрыли, уже тяга уменьшается. Пока все холодно. Здесь тоже. Это у нас варочная поверхность. Трубы тоже еще холодные, но уже немножко нагревается. Ну, короче, где-то прогорит хорош. Ну, в принципе, если вы здесь не остаетесь, я думаю, да. Пусть герметик немножко схватится. Так, пойдемте на улицу посмотрим. Сегодня погода прекрасна. Это наши сани, вот на них приехали. Точнее, инструменты привезли. Так, откуда будем смотреть? Погода сегодня вообще сказка. Так, не вижу дыма. Пойдемте вот с этой стороны посмотрим. Погодка вообще, конечно, атас. Так, вот наш дымоход с этой стороны. Вот еле заметный дымок. Все, дымоход установлен. Сейчас уберем вот эти трапы. Все отлично. Дымок такой еле заметный. Дрова хорошие, сухие. Сухие, да. Да, практически ничего не видно даже. Сейчас я к Рамилю схожу. Что там у него? Трап. Сейчас подойдем, уберем потом. Что он там закончит. Проведаем нашего товарища. А вот и он идет. Что там, Рамиль, все что ли? Да, все. Пойду я схожу туда. Смотрю. Сейчас пойдем на чердак. Запах дров пошел. Здесь у нас банька. Банька. Так, поднимаемся. Здесь, наверное, уже видели в предыдущем ролике, когда мы приезжали на замер. Опа. Видите, здесь было столько хлама. Хозяин все убрал, все почистил. Спокойненько мы здесь поработали.
Вот выходит наш дымоход. Сам короб. Пропилили вот эти обрешетки. А это у нас саморезики от Master Flash торчат. Сама труба, Master Flash, короб, в коробе базальтовая вата. И сюда еще вот мы отпилили запасом и положили тоже вот это негорючую вату. Вот. Здесь он саморезом закрепился. Все отлично. Видите, сколько саморезов? Через каждый практически 2 сантиметра. А сюда можно ложить этот утеплитель? Да, все, можно. Все. Норма у нас здесь. Ну и сотка вот на уровне все это будет. Да. От дымохода у нас до ближайшего дерева приличное расстояние. Все нормы соблюдены. Сюда положится утеплитель. В принципе, все спокойно будет работать долгие годы. Просто что ли? Это крышка. Просто не у всех получается доски. У многих же здесь лежит такой, как бы, утеплитель. Он получается как крышка сверху закрывает все. Так, ну что, все, наверное, на этом. Все, всем спасибо. Пока.